Я сама из Донецка. Из самого Донецка. Скучаю вот за теми терриконами. За своим городом. Который просто наглым образом отобрали российские оккупанты. Активно поддерживала движение проукраинское. Ходила на митинги, ездила на Майдан. Муж хотел... Щоб я сиділа вдома, вирощувала помідори. Он вибрав такий путь. Кожен вибирає собі сам. За свою патріотичну позицію Олі доведеться дорого заплатити. Одним махом од вот чілчком я осталась без друзів, без дому, без сім'ї. Після чергової гуманітарної поїздки її та ще двох волонтерів затримали ДНРівці. Ну, і нас повністю зв'язали з кочем выбросали в машины, везли в подвалы. Аби вона сдала позиції української армії, Олю жорстоко катували. Играли в русскую рулетку. Два раза на расстрел выводили. Один раз холостыми, один раз настоящими над головой. Получается, зашла толпа камней в камеру. Начали меня дёргать, раздевать, в общем. Ну, в общем, готовились к насилию. Я понимала, что сделать ничего не могу, их много. Я... Хоть кричи, не кричи, ты где? Кусок мяса, я просто молчала. Чтобы врятувати ее от приниження, хлопец с соседней камеры сважився на відчайдушний крок. И тут крик с коридора, что повесился парень в соседней камере. Они его сняли, они его избили так, что у него след от берца больше месяца был на спине. У него на ногах полопалась кожа полностью. Потом заскочили, у меня в паспорте был сертификат Красного Креста. Заскочили, говорит, кто с Красного Креста, это вы, ну не вы, естественно, а ты с Красного Креста. Докажи, что ты что-то умеешь делать, иди, окажи ему первую помощь. Я меня упала на колени, его зубами уцепилась, повернула его на бок, я его развернула, все, он задышал. У него слетел один кроссовок, вот так били, что вот один отлетел от него. И приставили автомат к голове. Говорят, давай мне, давайте. Доступ Прива-24, пароль, и доступ к этой к картам золотым. Я говорю, да, ради Бога, я так ногой. Автомат с головы у него убрала. Говорю, ради Бога, это всего лишь деньги. Это человеческая жизнь. Зачем? С мужем разошлись полностью. Он не принимает ни ту, ни эту сторону. Он вообще не понимает, что происходит. Ну, наверное, что-то произошло, переломилось и в нас самих. Он видел все, как меня забирали. Он все это видел, но он ничего не мог сделать. Может быть, одна из причин. Мы с дочкой как бы были такие активные проукраинские патриоты. По митингам везде и на Майдан. А потом в бегах. Сейчас мы домой не можем с ней вернуться. Ее взяли чужие люди в семью, она в другом городе живет. Я очень сильно скучаю за домом, я скучаю очень сильно за близкими. Я очень редко вижусь со своими родителями. Нет, не могу просто на найти. Мама для меня является примером. Она живет тем, что она помогает другим папа он очень переживал сильно. И за маму он ужасно переживает. Может, они не понимают друг друга, но... Я бы очень хотела, ну, очень, по крайней мере, мечтаю, чтобы закончилась война, вот это все. Я мечтаю вернуться со своими родителями домой,